Я, тут включается, блядь. я же не выступал, что-то. <плодисмент> Алло, слышишь, да? Уважаемые коллеги, я не хочу вступать в никакие споры, тем более в таком тоне и с такой риторикой, как здесь некоторые начали вести, пытались навязать дискуссию о законопроекте о межобластном территориальном объединении. Цель этого законопроекта ⁇ сделать все на реализацию Минских соглашений и прекратить войну. Если сторонники партии войны смотрят по-другому, то, пожалуйста, ведите дальше. Вам нужна кровь. Я хочу сказать, что кровь можно отмыть, но нельзя ее перекрасить. Там, которое я представляю, оппозиционный блок, это полтора миллиона избирателей. И второе, этот законопроект касается тех людей, в основном, которые по ту сторону линии фронта. Только пенсионеров полтора миллиона. Вы слышите, только переселенцев. Это бл... Дякую вам час для выступа, вычерпанный И мы переходимо до порядку денного.